Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Александр Ролот. Бложка с моей дамы. Апрель 2020 года. Карантин, будь он не ладен. Сижу, смотрю в экран монитора и завидую Александру Сергеевичу. Жил себе припеваючи на самоизоляции в Болдино. Творил в свое удовольствие. Попишет, посмотрит в окно, да и кликнет Арину Родионовну. Выпьем, добрая подружка бедной юности моей, выпьем с горя, где же кружка, сердцу будет веселей. Автор Александр Сергеевич Пушкин. А собственно, какое у него горе? В столицу не пускают. Так разве это беда? Смартфонов нет, скайпа тоже. Никто не названивает ежеминутно. Когда еще ямщик почту привезет, одному ему и ведомо. И внук за спиной не маячит, с большущей книгой под мышкой. Стоп! Тимоха, то есть внук, Тимофей Александрович, взял в руки книгу. Это событие. И не дергает меня за рукав, а терпеливо ждет, когда я сам повернусь. Надо же, мужчина растет. Выдержка появилась. Требуется оценить. И немедленно. И чего это мы, дорогой товарищ ученик, читаем? Тимофей протягивает талмуд. Полная энциклопедия «Насекомые». Похвально, одобряю. Только почему ты ее с полки достал, а не полез по своему обыкновению за инфой в Google? Училка велела, буркнул потомок. И когда сей факт тебя останавливал? Что конкретно требуется отыскать? Не что, а почему? Не понял. Можешь толком объяснить задание? Дед, ну как ты не поймешь? У нас сейчас удаленка. Вот она и выдумывает. Эдакая, по заковыристе. Помолчал с минуту, почесал вихрастый затылок и продолжил. Хочет, чтобы мы докопались, почему левша именно блоху подковал. Я уже было открыл рот, желая побыстрее отослать отрока к произведению незабвенного Николая Семеновича Лескова под названием «Сказ о тульском косом левше и остальной блохе». Но внук, поняв мои намерения, затараторил. Киношку и мультик я уже посмотрел, там все интересно, но ответа нет. Почему блоху? Ни кузнечика, ни таракана и ни комара. Теперь уже затылок. Правда, не волосатый, а похожий на вареное яйцо, пришлось чесать мне. Эк, твоя учительница завернула. Хвала ей. Побольше бы таких. Тимоха насупился. Тебе хорошо, ты пенсионер. Пару не схлопочешь, а кое-кто запросто. Я ее за то хвалю, что она своим заданием не только биологию учить заставляет, но еще и историю. Это почему? Внук от удивления даже подпрыгнул. Нам подобного не задавали. А разве тебе не интересно узнать, почему в прошлые века состоятельные европейцы за немалые деньги покупали русские меха? Согласись, у них зимы гораздо мягче, чем наши. С чего бы им в соболя до норки укутываться? Так ведь красиво. Баб, то есть женщины, везде одинаковые. Им бы покрасивее вырядиться. А ты гравюры и картины тех лет видел? Погугли. Все богатеи обоих полов в мехах маются. Жарко, а не снимают. Я вывел на экран монитора репродукции. В основном воротники. Правда, громадные. Подумаешь, возразил Тимофей. Для понта, наверное. Ошибаешься. Дело в том, что температура в меховых изделиях на несколько градусов выше, чем у человека. И что с этого? Блохи любят тепло. Вот и перепрыгивают на меха. К тому же им нравятся места, где волос побольше и погуще. Скажу больше.
Дамская мода носить на руках карликовых собачек из той же серии. Температура у бедных животных выше нашей. В общем, служили они эдакими блохоприманками. Предметами повышенного спроса были различные блохоловки. Носили их под одеждой и даже украшали застежками с драгоценными камнями. Посмотри на портреты Елизаветы Английской. С ней наш царь Иван переписку вел. Одно время даже хотел жениться. У нее в руках разукрашенная блохоловочка. Не расставалась с ней, даже позируя художнику. Дед, а как же эта штуковина работала? Не сыр же туда клали, как приманку. Мешочек или коробочка с прорезями, внутри кусочек шерсти или меха. Позже выкидывали или сжигали его вместе с уловом. Дело в том, что в отличие от нашей лапотной России, прогрессивные европейцы даже из высшего общества крайне редко мыли тело и принимали ванны. Считалось, что таким образом смывается вода, в которую окунали младенца при обряде крещения, а это может навредить здоровью и поколебать веру в Бога. Совсем, что ли, чумазами ходили? Мылись, но редко, в тазах, чаще лицо и руки, а остальное протирали влажными тканями. Представляю, чем пахли эти бароны и герцогини. Запах перебивали духами, создали даже целую индустрию. Парфюмерия. Слыхал про такую? Ага, у бабули этого добра. Он хотел еще добавить, но в кабинет вошла супруга. Мужчины, вот уж не ожидал, что тут разговоры на тему крайне далекую от футбола и автомобилей. Да это мы левшу вспоминаем. Вернее, Блох. Садись, послушай деда. Он тут такое... Внук усадил бабулю на диван. А хотите, я тоже про этих кровососов поведаю. Мы как по команде кивнули и превратились в слух. Дело в том, что блохи не вызывали у средневековых жителей такого отвращения, как вши. Супруга выдержала театральную паузу и продолжила. Эти создания даже служили предметом экстравагантных развлечений. Про блошиный цирк, надеюсь, слышали? Но меня, как женщину, поражает иное. У тогдашних ловеласов существовала мода на бложки с дамой сердца. Считалось шиком при свидании с особой женского пола изловить на ней бложку и поместить ее в мини-шкатулку на своем теле. Более того, дабы насекомое не откинуло лапки от голода, в темнице делалось специальное отверстие, позволяющее время от времени попить кровушки тюремщика. «Но ведь блохи долго не живут», — возмутился я. «Согласна. И это служило убедительным поводом навестить даму сердца еще раз». Тимоха листал книгу, сопел, молчал, наконец не вытерпел. «Это интересно, но как быть с левшой? Он же мылся регулярно, в бане с паром и веником. У нас с этим запросто, без какой-то ненужной парфюмерии. Понимаешь, Тимофей Александрович, наш русский умелец мог и блоху подковать. Но англичане такого робота, увы, не создали». 2 дня спустя. 19:00 по московскому времени. Внук стоял в дверях кабинета и вертел в руках книгу «Переносчики чумы». «Что на этот раз, училке угодно?» – съязвил я. Дважды по зуму читал доклад о блохах. Класс смеялся так, что компы и планшеты зависали. Теперь вот продолжение требуется. Поможешь? Я усадил потомка рядом с собой. Понимаешь, Тимофей, не любили в те дремучие времена ворон, черных кошек. Истребляли повсеместно. Соответственно, крысам и мышам лафа, тут же перебил внук. А они переносчики чумы и прочих
вечер обещал быть нескучным. Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.